Слышишь, вот реально, прикинь, вот там сидят люди сейчас, смотрят на нас в полный зал. Наконец-то наступил этот сегодняшний день, который завтра. Сегодня все прекрасно окрашены в цвет премьеры. Которые они окрасили себя. Которые они окрасили себя. И, блин, сейчас счастливый день. Мы наконец-то сняли этот фильм. Вот сейчас, на самом деле, тот момент, когда мы делали постер, который висит перед кинотеатром, в который вы сейчас вошли, также вошли, как сегодня в завтрашний день. Есть четкое понимание данного ситуации. Феникс, это сокол, отзовись, прием. Это фильм о фильме. Скажи что-нибудь в рацию. Успеха фильму Сережкина. Это было очень серьезно. Сам процесс был очень интересный. Меня позвал Сергей поучаствовать и сняться в этом фильме. И меня эта идея очень вдохновила. Я просто что хотел говорить. Ты просто удивил меня, Егор. Сейчас, Егор. Ты прям удивил меня, Егор, знаешь. Когда все это началось, когда какие-то пробные были съемки, и я понимал, что это не так-то легко. Мишка! Вот она, Машка! Я специально, чтобы не снимать. Не могу! Хален! Сейчас! Дубль 5! Тебе плохо? Нет, я бьюсь от тебя почему-то. Почему бьешь? Потому что я приседаю, а ты прыгаешь вот. вот так. Ну вот, мне кажется, мы тогда одновременно делаем вот так. Я этого не могу. Я боюсь тебя! Машка! Диана, Нет, знаете, как... Еще раз. тогда надо так играть. Я ж тебе не А брал. Богдан где? Ой, ты на него. А я за ним. Например, очень интересный был эпизод, где мне нужно было играть эмоцию гнева. Я должен был вспылить, взорваться, кричать на Сергея. И никак не получалось, не видно было на моем лице злости. И... Это последний дубль, это последний дубль, самая эмоциональная сцена, у тебя Сережка может взять Оскар. Да. Мы купим тебе Оскар, он 100 лет отвечает, ты сейчас сыграешь как надо. Ты скажи, что снять. Ну пожалуйста, даже не вздумай туда возвращаться. Маниакально-депрессивный психоз, не каждый год такой, понимаешь, приступы у нее. Наш администратор Надя, значит, перед самым стартом сцены я забегал в подъезд, она мне била по лицу несколько раз, пытаясь меня разозлить, вот, и я выбегал и пытался вот сыграть эту эмоцию. Психоз, не каждый год приступ, понимаешь? На всю жизнь она такая. Еще разок. Давай. Маниакально-депрессивный психоз, не каждый год такой, понимаешь, приступы. На всю жизнь теперь она такая. Снято. Что? Я просто сам по себе добрый человек, и вот
Поэтому вот в этом была сложность. Ну ты докричи. Накричать? Да, докричай. Что тебе сказали? А что ты улыбаешься, я понять не могу. Потому что. Так ты понимаешь, что это вообще не котируется? Короче. Добрый. Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais trop loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Après, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Ça même du voile balai, c'est ça qui n'est pas pas. Ah ça fait papa, dis-moi où es-tu caché? C'est toi. Mille fois que j'ai compté mes doigts. Où t'es, papa, où t'es? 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 Où t'es, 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 papa, où t'es? Il y aura bien un jour où on y croira plus. Un jour à l'autre on sera tous papa, et un jour à l'autre on aura disparu. Serons-nous détestables? Serons-nous admirables? Des génies ou des génies? Dis-nous qui donne naissance aux irresponsables. Ah, dis-nous qui? Tiens, tout le monde sait comment on fait des bébés, mais personne sait comment on fait des papas. Mais on songe ton en réalité, ça s'attrope sous 700 pouces ou quoi? Dis-nous où c'est caché, ça doit. Herman, mille fois qu'on a. Здорово. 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 Ну, Мак. Здорово. Ну, Хоть бы попрощался вчера. Ты либо обиделся. Че ты орешь, блин? игра Да что всегда- ты либо обиделся, что это за гопникский этот пришел, Как будто гопник. делать серьезное лицо. Ехала. Как Москва. уехал? С кем? С родителями. А что ты так нервный? Так нервный. С кем? С родителями. Что ты так нервно относишься к этому? Все, спасибо. Сейчас, Что ты его приложил к чему-то, что ли? А? шучу я. Он приложил к чему-то его? Да неужели ты не можешь... Оно повторяется все снова и снова. Это не тот случай. Войди в мое Совершенно положение. верно, это не тот случай, это моя сестра. И ты вообще не различаешь, где нужно... Ну что ты ржешь, а? Да смешно. Вся ситуация Очень смешная. Мы были на съемке в квартире, и главная героиня этого эпизода выходила на балкон, и для того, чтобы как можно лучше показать это действие, был необходим кадр извне, то есть со внешней стороны дома. И как-то я ляпнул, я постоянно что-то ляпаю, но из этого что-то получается, что, ребят, а что если снять этот кадр с вон той пожарной лестницы, с гнилой, которая стекает по дому уже с 5-го этажа? А что, Сергей, наш прекрасный режиссер, сказал, ты сделаешь это. Да, одевай. Богдан не только оператор, но и каскадер. Но вот мы боимся, кажется, его судьбу. Нет. А, да, боимся. Дело вот в чем. Как он там держаться будет? Прекрасный балкон, прекрасный отсюда вид. Но Не одного прекрасный ракурса Богдан. со спины будет недостаточно. Мы хотим залезть на эту пожарную лестницу. Ну как мы, Богдан? Я бы, конечно, никогда не полез. Нет. Вообще по ней никто давно уже не... Богдан, милый, я буду за тебя переживать. Я рад был с тобой такой познакомиться. хороший, мне так нравится. Спасибо, Спасибо за за дружбу. подарок, Паш. Ради того, чтобы я красиво смотрелась на балконе, человек будет жить. О, Богдан, ты так романтичный. Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa?
Sans même devoir lui parler, c'est ça qui ne va pas. Ah, sacré papa, dis-moi où es-tu caché, ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ça qui ne va pas. Ah, sacré papa, dis-moi où es-tu caché, ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Давай, ладно. Так деревни говоришь. Ну все, набрала водички. Расхотелось что-то. Собака. Расхотелось. А мне хочется, а мне налей. Машка, ну здорово, какая ж ты красава. Красавица! Красавица же! Значит так. Стоп, извините. Что-то я затрясся как-то. Воды! Умирай, помогите! Про съемки в Белгороде. Вообще, на самом деле, очень много было впечатлений по этому поводу. Во-первых, снимать в клубе оказалось очень сложно. И снимали мы очень долго. Каждый момент очень яркий, фееричный день. И спасибо всем ребятам за него, за впечатление. Мы сняли клуб в Белгороде. Когда мы вечером уехали снимать в Часы, и оттуда мы приехали утром очень рано, часов в 7, по-моему, или в 6:30. И мы приехали такие настроенные, что все, мы не будем спать, мы будем дальше снимать, мы сейчас попьем кофе и все, и дальше на съемки, все, мы крутые работяги, мы выпили кофе и уснули, да. Всем привет, дамы и господа. Сегодня у нас 6 число, 6 июля. У нас сегодня по расписанию сбор в 10 часов утра в Красной площади, чтобы снять эпизод «Пьяный Егор». То есть через 15 минут? Да. Сейчас время 9:40, но просто посмотрите. Тут должна быть песня «Спят усталые игрушки». Тут спит тело. Вот. Нас разбудили за 5 минут до съемок. Каким-то образом мы все-таки не так сильно опоздали. Мы сразу проснулись, и мы же работяги, мы сразу на съемки. Мы приехали на съемки. Там, конечно, сначала было хорошо, что вот, все нормально, вроде бы не спали всю ночь, но держимся.
Потом, естественно, начало сказываться то, что мы не спали всю ночь. Человек работал сутки. И еще столько же ему работать. Спят усталые игрушки, книжки спят, одеяло и подушки ждут ребят. Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам присниться. Ты ей пожелай, баю-бай. Узнала я о кастинге совершенно случайно, сидела в группе, слежу за новостями, смотрю кастинг. На этот момент я была совсем в другом городе, подала заявку, и спустя неделю мне говорят: да, ты прошла, приходи на кастинг. Анкета пришла. Пришла на кастинг, кучу народу, никого не знаешь, сидишь одна, вызывают, начинаешь общаться, рассказывать, потом рассказываешь на камеру, боишься. Через неделю опять звонок, и говорят: вы прошли первый кастинг, приходите на второй тур. Второй тур уже был легче, проще, нас разделили на группы. Слушаем. Мы берем вас в фильм в новый. В массовый эпизод. Что это значит? Эпизод будет сниматься в деревне. Соответственно, мы туда поедем. На несколько дней. На несколько дней. Вот. Но мы, конечно, попробуем. Студия Сережкино отправляется на съемки в Шемякино. Повторяю, в Шемякино. Пропустите, пожалуйста, киностудия Сережкино. Шемякино! Привет, проблемы. Мы ехали ровно час в неизвестном направлении, нас везли мешки на голову. Массовка не знает, что потом мы их съедят. Остаться в живых. Я снимаю. Нет, не надо! Человек из джунглей! Люди! Жень, куда? Говорю, брать. Тихо, тихо. Жень, что? Он убежал обратно к себе домой. 3-4. Да! 3-2 раз. Нашли ежика, Валера помогает. Валера, настало твое время. Осторожно, только не урони его. Нет, сейчас тебе дадут тряпочку. Ну что там? Дима убежал.
Ну дайте какую-нибудь тряпку. Колется? Глупый вопрос. Ты имеешь в виду в клубок не сворачивается? Да. Ай, блин. Глянь, он вцепился, блин, в землю. Ёжик, в натуре. В траву, из-за этого я тоже не мог его вытащить. В натуре. Кто-либо взял ее. Он в траву вцепился. Это Валера, наш гид по деревне. Тебе нравится смотреть, как мы снимаем кино? Да. Правильно, правильный ответ. И нос не почесал ни разу даже. Шоколадку мы тебе потом отдадим. Вот. Вау. Живописно. Здесь раньше старички жили, одинокие. Потом, когда умерли, ни детей, ни наследников, дом быстро пришел в запустение. Мы в детстве здесь всегда... Эй, ты чего делаешь? Ты куда? Да не бойся. Эй, остановись. Да подожди, да пошли. Стоп. Я ничего не делал. У меня очень запомнилось, когда мы приехали в деревню, и дождь, такой вот был проливной дождь, и мы пытались как-то разогнать облака, я не знаю, ходили, ждали, вот сейчас дождь пройдет, но сейчас мы будем снимать. Идет дождь, мы ждем, когда распогодится. Смотрите, сколько добрых людей помогает, и я не знаю. Ты растерялся. Как нам быть? Ух ты. Не как-нибудь ехать в какой-нибудь лес, и там под деревьями... Ехать в какой-нибудь лес. Были в деревеньке, и там пошел дождик. Теперь мы едем в баньку. Сережа молодец. В какую, блин-то, баньку? Сережа молодец. Ты к нам очень редко приезжаешь. Но мы все тебя очень любим. Я знаю, ты всегда стесняешься делать, но что-то не то. Давайте покрупнее Олю, а? Хорошо. Без Димы. Друзья, отложите все свои шашлыки и обратите на меня внимание. Уже обратили. Тишина. Машенька, я знаю, что ты всегда стесняешься, но ты к нам очень редко приезжаешь. Правда, ребят? Да. Маша, ты к нам очень редко приезжаешь, но... Еще дубль. Нет, это твое мясо! Девочки, а я не хочу мясо. Народ не для мяса. И потому Приготовьте что... ящики. Просто я не хочу мяса. Сядьте, займите мизансцену. Что все повставали? А вот и шашлык, замерз. Спонсор сегодняшнего застолья – фонд Андрея Фрейлина. Фонд Андрея Фрейлина. Вместе навсегда. Итак, Андрей, мы передаем тебе привет из поселка или деревни Шемякино. Мы киностудия Сереж Кино, которая ждем тебя в гости. Сегодня, в завтрашний день. Мы окрасили тебя все цвета, что мы окрасили тебя. И другого быть не может. Спасибо тебе большое. Мы едим колбасу, купленную за твои деньги, сыр, черная икра, вот этот портвейн. Спасибо тебе. Ура! За тебя, за твое здоровье, за твою жену, за твоих будущих детей. И как сказал Ленин, минералка, помидоры, все нормально, всем задорно. Не буду скрывать. Это меня задел. Так, Жень, отсюда. Я поворачиваюсь и говорю. Такси вызову. Есть позвонить? Такси. Я тут, слышь, проезжал, ты такси заказывал. Я тут поехали, да, 500 рублей довезу. Я король звука. Нам нужна была крыша, и мы нашли крышу, нам подсказали, где есть открытая крыша, там спиленный замок и все такое. И мы, в общем-то, сели в лифт, тихонечко поднялись, вышли. Только начали что-то открывать, вышла бабка. Я не знаю, как это получится. Здрасте.
Здрасте. Если 12 эпизодов... Что-то слишком много стоит. Что? Вы что, тут живете или как? Мы к знакомой. Друга ждем. Или с чердака спустились? Ну почему вы на чужом этаже живут, что ли, уже? В смысле на чужом? Мы знакомого Один в ждем. однокомнатной. Подожди, я хочу. А? Мы ждем знакомого. Какого знакомого? Андрюху. Подожди. Андрюх. Андрей Безуглов. Безуглов Андрей, мой одноклассник. Я думаю, может, здесь такого нету. Сейчас нам перезвонит, уточним этаж. Ну, перезвоните. Хорошо. Ну, звоните. Так спонтанно. Да мы ждем, он сказал, мы вот сейчас Ну, дождемся. позвоните ему, где, почему, что за встреча здесь? Ну, он так сказал. Человек волнуется, больной. Нет, давайте, звоните. Кто сказал? Звонил. Мало ли сказал. Какой этаж, что ты идите туда? Ну, трубку не берет. Сейчас еще раз позвоню. А это какой номер дома? 6Г, а вам надо? А 7Г где? 7Г нету. Вообще? Нет. Опять, Г. Просто пятый это Просто пенсионный фонд. Нет. Катя Зеленко. 7? Катя Зеленко. Значит, может, В. Адрес 7В какой? есть? 7В. Да. А где он? Это вот туда. Вот первый А, что с Максима Горького. Не А, потом Б, потом В. Вот до этой арки. Вот там угол, вот так вот. А это вот пошло В. Г, вернее, наше. Мы перепутали, наверное. В. Вот В это в углу туда надо. Ё-моё. Ой, вы нас простите. Съемка в Даймонде была самая первая, и поэтому она была самая волнительная для меня. Это был вообще самый-самый первый съемочный день, и меня тогда трясло очень сильно. Это было после показа, я уже на тот момент устала. С другой стороны, было интересно, и очень сильно боялась тогда, и что мне вообще скажут: все, иди отсюда. Сережкино, любите нас. My dress is like the paramour. You wanna be my groove, and I need to feel you more and more. My makeup is my armor. My dress is like the paramour. You wanna be my lover. Don't you realize it's insecure? My makeup is my armor. My dress is like the paramour. You wanna be my groove, and I need to feel you more and more. So would you fight for it? Would you prove that you love me? I don't need any illusions. I need a conclusion that you fight for it. Когда мы снимали в бассейне, помимо волнения и прочих проблем, было основные три. Первая проблема — это то, что я очень сильно замерзла. Замерзла не только я, но замерз Богдан, который тоже стоял в воде все это время. Мы снимали, хотели снять как можно лучше, при этом нам становилось все холоднее и холоднее. В итоге у нас были синие губы, и после того, как мы все-таки закончили все снимать, вся съемочная группа прыгала с вышки, веселилась. Итак, все, 18-й съемочный день фильма Сережкина «Босоногий ветер». Туса на бассейне. Ты должен... Второй момент
это то, что мне было очень страшно прыгать с вышки. Сережа мне сказал, что если я очень боюсь это делать, то можно мне этого в принципе не делать. Но это как бы будет очень классный кадр. Вот. И очень долго я собиралась с мыслями, мне было очень страшно это сделать. Юр, дай знать, ты будешь прыгать? Да? Давай включаем камеру. Включаем камеру. Все, мотор. Включаем? Выключаем. Юр. Итак, мотор. Итак, готовы? Юля прыгает через 3, 2, 1, и она уже летит. Да помолчи, пожалуйста, можете заткнуться все. Что да? Через неделю. Нет, сейчас. Очередь к самому. А ты им знаешь, как спустись, а потом ты просто иди по лестнице и прям прыгни сразу. Ты там стоишь, ты уже все, у тебя стекло. Спустись. Чем дольше готовишься и думаешь, тем сложнее прыгать. Сразу поднимись, если да, то поднимись и прыгни сразу, и все. Пишем. Типа железная леди. Все, прыжок. Ура! Я забыл камеру включить. А третий момент, третья проблема, мы ее выявили уже практически, когда закончили снимать, это была лампа. Мы подсвечивали воду, чтобы она казалась красивой, лампами электрическими, большими. И сначала мы на них никак не обращали внимания, снимали, прыгали. А потом кто-то сказал, не помню, кто это был, по-моему, это был Дима. Он сказал, что если упадет эта лампа в воду, то меня и Богдана убьет током. Хорошо, что мы это поняли, потому что потом мы начали принимать хотя бы какие-то меры безопасности. С другой стороны, нам стало очень страшно, и это стало нас очень волновать. Вот.
сажусь и... Сяникс. Все в силе. Поехали. Еще раз, Лен. Давай послушаем, что у меня там было. Что я сделала не так? Привет, Егор. Лен, возраста подкинь, это ощущение. Привет, Егор, забери меня из детского садика. Не знаю, где дорога. Привет, Егор. Из крайности в крайность. Готово? Привет, Стой, подожди, давай послушаем. Многие ошибочно полагают, что мы снимаем наше видео на квадрокоптер. Это вот такое устоявшееся выражение, квадрокоптер, там, ну, его можно пойти всегда в супермаркете купить, этот квадрокоптер. Хотелось бы сказать, что у нас оборудование гораздо серьезнее, это мультироторная система, да, от количества винтов она может быть называться Quadro 4, Гекса 6, Octa 8. Ну, небольшие квадрокоптеры, к которым люди привыкли, они снимают на какие-нибудь простенькие камеры, ну, либо в лучшем случае на GoPro. Мы же при съемках фильма «Сереж кино» использовали более профессиональную технику, зеркальный фотоаппарат. И, конечно же, это был совершенно новый уровень, в принципе, не имеющего аналогов вообще в Черноземье. Skin color Dairy Queen, white pill, gin and tonic with some grenadine. Eyes open like they never seen a dance floor, pumping like they shot it full of creatine, baby. Them biddies all trying to shake gas till they break glass. $20 boot in no class, they getting bad. Sweating trying to get a glass of water, cause they acting like they motherfucking Billy Ray daughter. Flat ass twerk team 2014, baby. I ain't seen nothing up in your jeans. Get the fuck out. Доктор, вы это видите? Скажи, Максим, ты выучил. Дефибриллятор. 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 Дефибриллятор, срочно. Дефибриллятор. Дефибриллятор. Да просто разряд. Стоп. Я уже не могу, мне же плохо. Стоп. Вы снимаете, у вас все получается? Вы не знаете, как лохануться на съемках? Приезжайте на парковку Манежа. Парковка Манежа. Здесь обязательно кто-то будет идти, какой-то ребенок, какая-то собака, какая-то машина. Обязательно. Здесь розетка только одна на всю парковку. Парковка Манежа. Лучшее место для съемок. Че ему ебать? Скла, блядь. Засал. Сейчас, ребят.
Больше Серега не смог сниматься в фильме. Сейчас он сейчас, я на него взгляну, сейчас он поймет. Как бы взгляд брошен. Сейчас он видео достанет из багажника и сразу поймет. Сейчас, как тебе просто. Знаешь? Сюда подойди. Давай! Сейчас Кин такой лысый выходит с клипа. Сейчас чувак подходит и я. Кто семок хочет? А не с семечками. Кто семок хочет? Ром, сейчас мы пару кульков семечек наберем, а на рынке бабушку продадим. Самый сложный день это, наверное, была Москва, да. Я очень там много чего таскал, туда-сюда бегал. Сережкино едет в Москву. Сережкино в Москве. Самый веселый момент, по моему мнению, был, когда мы снимали драку. Там была череда непонятных событий для нас. Вот, сначала мы увидели какого-то непонятного наркомана, который бегал вокруг нас, непонятно, чего он хотел. Парни, а что тут затея? Кино снимаем. А? Кино снимаем. Обо что? Обо жизни. Нет, Серег. Серьезно. Удержи, не отпускай. Дим, вот так хлопушку. Мое сердце. Так вот, ты будешь сейчас другой. Все, Ром, вставай. Все, готово? Вот, потом подошел мужик, который гадал по руке. Потом приехали чоповцы, начали доставать УЗИ. Вот, подумали, что мы там кого-то избиваем. Значит, актеры хорошо играли. Фильм снимаете, да? Да.
Здрасте. Съемка фильма художественного. Да это актер. Актер? Драматического театра, да. Хорошо играет. Самый запоминающийся был даже не день, а 1,5 недели, проведенный вместе с режиссером. Потому что было море шуток. И, по-моему, эти 1,5 недели были самые продуктивные за все время монтажа и за все время съемок. Я так никогда не работал. Ну, конечно, когда тебе сзади он пинает человек, говорит: давай работай, а то не поешь. Что, не поешь? Ладно. В общем, ребята целыми днями и ночами работают, Рома и Сережа. Они монтируют, пишут музыку, у них нет даже времени приготовить себе поесть. Поэтому я решила сделать им сюрприз и привезти покушать. Ребята! Да-да, подожди, Джессика. Настя? Сереж, Подожди секунду. я не вовремя. Ну, вырубай музыку. Джессика, прыгай в окно. Быстрее, Сережа! Сейчас, Настя. И ты тоже прыгай, задолбал. Я не хочу. Маша. Маша. Итак, на календаре 27 августа. Монтаж фильма от Сережкино «Босоногий ветер» в самом разгаре. Мы находимся в штаб-квартире, где я и наш композитор Роман Шевченко создаем новый фильм. Итак, мы приблизительно покажем, как это выглядит, чтобы не подумали, что мы стырили треки, как мы это делали все 8 лет. Предположим, ну какой мы фильм, допустим, делаем? Из известных что-нибудь. Ну, «Титаник» пусть будет. Пусть будет «Титаник». Итак, предположим, мы монтируем фильм «Титаник». Вот Кейт Уинслет, вот он Ди Каприо. Ну, похож. И, кстати, у нас немного общего, у него тоже нет Оскара, как у меня. Допустим, я говорю: Рома, а ну-ка давай вот эту сцену под музыку из «Титаника», пожалуйста.
Поехали. Стоп. А можно, Ром, предположим, мне не нравится. Я говорю, мне не нравится, черт подери. Сделай что-нибудь на лирической нотке. Сейчас все будет. Внимание. Поехали. Здорово. Итак. Мы видим, что в Кубе Рекордс творит. Ну что ж, вы увидели, как мы создаем... Прошла неделя. Давай послушаем. Ой. Он ударился. Что происходит? Не расфигачиться, надо, наверное, вот так. Ну, я так, я же говорю. Заебись. Вася, все. Нифига себе. Он полетел не той стороной. Щит! Сигма! 30 тысяч рублей! Японский блок! Ты вообще даже не туда разбил. Он сам испугался. У меня лучше с прицелом! По-разному, там, фишкой стукнем, еще чем-нибудь. Бокалом там. Не, бокалом это я стукнул. Пальцем там. Все, что я хочу сказать, это поблагодарить людей, которые пошли мне навстречу. Монтируя финальные титры, я посчитал это количество человек, это очень много людей. Некоторых я пытался вспомнить, как они нам помогали. В общем, всем организациям, которые пошли нам навстречу, нашему продюсеру навстречу, актерам, съемочной группе. Я хочу сказать большое спасибо за то, что поверили в мои силы. В силу нашей идеи, которую мы презентуем в нашем фильме, по-прежнему киностудия «Сереж Кино» позиционирует себя как не киностудия, которая конкурирует с другими киностудиями. Это не так. Это группа энтузиастов, подчеркиваю, до сих пор энтузиастов, которые работают за идею. За то, чтобы доказать людям, что для того, чтобы снять фильм, не нужны пока что миллионы долларов. И мы рассматриваем новые проекты и будем сотрудничать дальше. Всем большое спасибо, все большие молодцы. Dis-moi merci, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous sûrement au prochain rêve. Cette fois c'était la dernière. Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière. Il est à côté de mes valises, tu diras au revoir à ta mère. Elle qui t'idéalise, tu ne vois même pas tout ce que tu perds. Avec une autre, ce serait
pire. Toi aussi tu veux finir maintenant. C'est le monde à l'envers, moi je le disais pour te faire réagir seulement. Toi qui pensais rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain règlement. Мы хотим ваши мозги. Приходите в кинотеатры, мы их сожрем. Не пытайтесь повторять это дома, ни в коем случае. Беречь детей.